Привет, мой уважаемый зритель! Если ты все еще думаешь, покупать камин домой или нет, и, естественно, имеется в виду электрокамин, то вот тебе еще один вариант его использования. Это новогодние праздники, когда твой дом может наполниться теплом от камина и уютом от украшений вокруг этого камина. Ну, а также елкой. Ну и в конце концов под Новый год как-то все проканывает. Хорошо камин использовать вечером, в темное время суток, когда от него исходит приятный свет огня, а также гирляндочки, которые ты, возможно, уже заметил, светятся на нем, а также елка. Ночную съемку я сейчас покажу, просто она у меня еще ночью-то не пришла, а я ночью это все сниму и склею в это видео. Также я покажу одну фотографию именно ночной съемки. Камера-то у меня не ночной съемки, а фотография отобразит, как это все красиво выглядит ночью. Ну, надеюсь, мое видео подтолкнет тебя на хорошие какие-то мысли. Да, кстати, тут у меня еще детская площадка. Ребенка сейчас на ней нет, но ребенок очень рад видеть такую картинку перед собой. Для него, мне кажется, это очень красиво. Возьми на заметку. Ну а пока все. С наступающим тебя Новым годом. Или если ты это посмотрел видео уже после Нового года, то с Новым годом тебя, старик. Всего хорошего. Пока.